Я думаю, что это поэтическая попытка объяснения, не объяснения, может быть, о а принятии каких-то вещей, которые кардинально отличаются от того способа, который позволяет мне предположить. Я бы сказал, что я с самого начала показал вот подход гуманитарный, а вот подход, естественно, научный. Отвечать на вопросы гуманитарные я, я, я не могу. Я, я... Вот если я скажу, что ну, с моей точки зрения это чепуха, получится так, как будто я, я, я обидел вас. Э, это самое. Я ваше мнение я просто спросил, так? Вы сказали мне на том языке, на котором я говорю. Я, я не понимаю вашего языка. Вы говорите по-русски, а я по-фински и русских слов не знаю. Ведь я понимаю, не что вы вроде. хотите мне сказать. Мне кажется, что может быть попробовать вообще отойти от понятия там, рациональности. Потому что а, вот... Вы говорите о том, что человек поступает в тех или иных случаях иррационально, и потом это все так рационально логически, и мы видим, что да, ему так нужно поступать, потому что потом из этого определяет выгоду. И точно, то, точно так же, мне кажется, и с альтруизмом, что а, то есть, либо определить альтруизм как вот, ну, точнее, рациональное поведение на самом низком уровне, допустим, это желание сохранить там себя как биологический вид. Но это вроде как... Почему Никакого нет уровне? желания это, сохранить себя а, в биологический, не, не, не биологический вид. Инстинкт в заботы о виде — это глупая выдумка. А, — Я имела в виду, я оговорилась, имела не, не биологический а, вид. — Сказала «глупая», я имела вид. Вид, я точно, вид. в виду не то, о чем вы говорили. — я, я просто что хочу сказать, то есть на каком уровне мы говорим о рациональном и иррациональном поведении, соответственно, антибиотическом и эгоистическом? Почему на уровне индивида, например? А ну, потому что рациональное поведение завязано на логику, оно работает только на уровне индивидуально. Это, это, это связано с логикой. Рациональность Логика рациональность это да, то, что да, мы, да. то, что касается ну, все-таки сознательной, осознаваемой нашей части, ну, которая мы для себя этих понятий. Но вроде как они немножко каждый я, это я это не знаю, как обойтись без, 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 без тех костылей, которые мне являются о данном понятии. Хотя, конечно, вот то, что излишне привязка вот, к этим костылям может приводить к ложным ну да. это я всегда. Вот, вот, я, я по-моему, не, не сказал. Вот ну, можно я вернусь чуть назад? Можно пытаться эти вещи воспринимать действительно, как видеть в том или ином поступке, в том или ином действии, отражение одной или другой силы, которая проявляется в этом мире. А можно просто конкретно смотреть при таких условиях взаимодействия, при таких правилах взаимодействия между индивидами в группах и группами в ну, более высоких совокупностях, как будет идти отбор, какой вектор отбора возобладает мы исходим здесь из не методологической позиции. Что если мы наблюдаем какой-то сложный феномен, этот феномен возник в результате испытательного эволюции. И мы пытаемся понять, на каком уровне, как механизм этой приспособительной эволюции работает. Полного комплекта ответов нет, хотя есть некая ну, это, мне кажется, очень интересной задачей красивым вызовом. Мы можем посмотреть на ситуацию с одной точки зрения, где вообще сам этот вопрос Например, ну, для человека, воспринимающего свою жизнь как диалог с Богом, например, все очень говорил, не имеет смысла. Или почти не имеет смысла, является я ничего не помню, как это было я, я просто возвращаюсь к на тому, что мы обсуждали. И, мне кажется, что, можно, сказать, что мы должны объединиться со своей целью. То есть наша проблема в том, что мы сейчас, опять же, фиксируем и в отношении себя, мне кажется, и в отношении происходящего вокруг. То есть как только мы себя ставим в эту ситуацию, мы ну, включаем анализировать. Поэтому мне кажется, первым шагом должно быть а, все-таки ответ на вопрос, кто я в этой ситуации. Я для себя как бы отвечаю, в этой ситуации, потому что а, вот, цели воздействия на ситуацию я считаю для себя моральной оправдой. То есть я считаю моральной оправдой перед человеческая цивилизация, я ее считаю морально оправданной. Я считаю, что морально оправданная и российской цивилизации, в принципе я вижу, что действия, которые называются его причинами, потому что у меня камень, вот, и в, в мировом контексте, это выигрыш для всех. Я для себя оправдал свое победу. И после этого мне становится спокойно анализировать то, насколько применимы вот подходы, которые вы говорили, дальше к уже воздействию, к управлению. То есть я, может быть, ну, как бы я в данном случае вот просто говорю, мне кажется, вот эти вопросы, которые возникают, они в какой-то мере вот связаны вот с, с поиском, а где же здесь применить вот, тот инструментарий, который вы дали, вот к этой ситуации. А вот первый ответ нужно дать для себя. А, имею ли я право морально то, что вот звучало, например, вот я свой чужой по отношению к мы их называем и так далее. Или же, кто я в этой ситуации? Как только я даю ответ, кто я в этой ситуации, моя какова миссия, вот, и морально в том числе, или мое поведение, в принципе, или какие-то мысли, то есть опять же вопрос, что это моральное. Вот, как только мне становится понятным это, Дальше я тогда начинаю уже говорить, э, вот, вот эти подходы, вот то, что здесь я понимаю, главное, что мы услышали. Вот, может быть, вы просто поправьте нас, потому что там вот, я себе пытался вот зафиксировать какие-то основные тезисы, вот и фиксировать, потому что все равно. То есть я вижу для себя вот парадиальный механизм, правильно, да? Как важный как бы, элемент, который. И вот второй по вопросу, это вопросы э, роли в популяции. Да? То есть фактически мы пытаемся понять, э, насколько, оперируя характеристическим и эмоциональным, мы можем влиять на успешность популяции, или вот что мы пытаемся. Потому что я именно, вот как только я ушел от вопроса э, э, того, имею ли я право управлять, вот, как только я просто пытаюсь приложить эту теорию к управлению, к решению своей задачи, да? Я сразу начинаю тогда для себя пытаться найти вот инструменты, которые меня, дают теория. Вот, вот вам, может быть, вы помогите да, вот еще да, раз за как я, там, медленных, вот, перечислить. Приятно слышать руку. И вы начали, на самом деле, с как я сейчас там, вы пытались нащупать но я, я, я услышал. На самом деле начать нужно с того, чего мы хотим. Вот. И, и действительно так, и вот сам это вот рациональное управление нашими рациональными программами, Но происходит сам не само по себе, оно делается всеми вот, пророденными мотивациями. Оно делается все равно в соответствии с неким целеполаганием, которое мы на их смысле. Я могу сказать, что да, мне кажется, причем это, мне кажется, изнутри меня. А снаружи, может быть, будет иначе. Мне кажется, что я для себя эти ответы нашел. И, кстати говоря, вот получилось так, что я, я не способен не, не способен на то, чтобы

он как то сложно э, ссылается на восточно-славянскую пословицу, э, которая там как-то передана иначе, но пословица такая. – «Колы прапор бьется, пророк бьет. Э, да. Знаете, я могу сказать, что у меня происходили какие-то очень странные есть, реакции и странные завязки, которые самые вот эту вот, делают. Например, та картина, когда люди с георгиевским лезвиями избивают кого-то, она в конечном итоге у меня вызвала, я поймался, она очень просто лезет... Явно все-таки. Вот лезет неконтролируемая эмоция. И при этом, на самом деле, она лезет, в общем-то, на фигень, она лезет на символ. Я вижу, как подобные неконтролируемые эмоции, разрушаются их действия У меня, скажем достаточно существенная для меня связь основная, на понимание разрушилась именно из-за ну, вот этих вот вещей. Причем вот есть два человека. Да? Мне кажется, что мы едины в неприятии убийств, пыток, там и так далее. Мы расходимся всего лишь вот в том, что мы верим разным информационным каналам и, и потому, что чему я больше доверяю то, что я видел, в этом более повинна та сторона, а с той точки зрения более повинна та сторона. Почему это в конечном итоге приводит к очень разрушительным эмоциональным реакциям друг в отношении друга? если все-таки мы вдвоем считаем друг про друга, что мы не будем делать это. Тут, тут, тут вот эта вот иррациональность, она лезет, она, она просто мешает нам жить. И вот я, например, я не смог сохранить Ясно. связь, которая Ясно. рассыпалась. Ну, так это по вашей да, части, здесь да, ну, вы сами помогаете, да? Мне непонятно, да, да, мне непонятно другое, я сказать. Мне непонятно, вы считаете, в какой, как бы, какой плоскости исторические корни и историю рода конкретного человека? Я Почему я об этом говорю? Я психолог, психотерапевт, да? И мы работаем как бы и на уровне символизма, и, ну как бы, собирая образ, да, человека. Это обязательно под ним идет глубокая-глубокая, потом как бы, ну как стержень уходящая внутрь, архаичные какие-то вещи, связанные с историей его конкретного рода. И это может быть история не, неправильная, но она так ему была передана. Понимаете, там, например, я знаю историю своего рода, сколько у меня погибло во время голода в 33 году, да, мне рассказывала эта бабушка, она плакала, то есть я это все восприняла очень глубоко. Поэтому, когда в парке... В нашем парке Горького Кернес повесил, ну, парк Белочки теперь уже, да, вот, повесил объявление, что в ноябре было, конечно, на ветропарке объявление, что будут праздновать день рождения Сталина, в 13 году, 21 декабря. Кстати, эта дата -то неправильная, он родился в другой, как астролог, это уже Валерина может сказать. Это не та дата, когда он родился. Вот меня это возмутило, знаете, вот именно, как вы говорите, потрясло на уровне тела. Я стала, обалдела, у меня отвалилась челюсть, я подумала, я живу уже, дай бог, сколько лет, но я никогда не слышала, чтобы в Харькове праздновали день рождения человека, от которого погибло так много украинцев, ну и других людей национальности. То есть это, знаете, для меня это было просто настолько понятно, что я не стала молчать, и я как бы связалась с журналистами, об этом мы поднимали эту тему, связывались с администрацией парка, нам ответили, что у нас много сталинистов. И потом через этих журналистов я узнала такую тему, что, оказывается, собирались поставить в нашем ипподроме, да, правильно, там был, кстати. Эту, как это, лицо старое, как это, которое большое. Па просить? Да, памятник. Памятник ну, хоть, уж не поставили, да. И об этом я узнаю все 13 ноября прошлого года. Потом тут заваруха с тем, что ну, то есть я поднимаюсь, я контролирую этот вопрос, я делаю фотографии, то есть целые тексты, все. Поднимаю общественность на то, что, ребята, что у нас происходит? Что-то такое, знаете, вот как психологи работают немножко на предостережение. Да? То есть символизм для меня перешел непосредственно, просто в моей истории жизни, перешел в Майдан. Я чувствовала, что Янукович ничего не подпишет. Я это просто ощущала через то, что происходит уже в Харькове. Харьков очень такой интересный город в плане символизма. У него прирождается прямо вот в то, что мы видели потом в январе даже уже, в феврале, когда нас вытрасы просто охраняли да, на Майдане. Вот. Я это к чему? Немножечко, извините, отвлеклась. Потому что про символизм. Вы говорили, что символы, они, э, сим, с помощью символа, да, я вашу фразу пытаюсь сейчас вспомнить, э, подстегивают паря под... с -с Символы ⁇ это релизюры паракеальных реакций а. Да, вот, можно чуть-чуть поподробнее, потому что мне это важно как бы для себя и для работы, и для вот этого вот... Вы, вы начали вы отличное... с вы, и, и вы говорили да, вот есть а, одна вещь. Есть понимание, есть технология. Насколько я понимаю, когда речь идет о психотерапии, вообще получается. это Есть человек, который чем-то сказал. Он приходит к психотерапевту, который считает, что у него в голове вот этого пациента, скажем, их эго и супер. Он взаимодействует пациенту становится легче, и он уходит, имея в голове вид эго и суперэго. Он приходит к другому психологу, совершенно идентичный человек. приходит к тому, который, знает, никого Ид эго и суперэго, а если ребенок взрослый родитель, он взаимодействует, кто-то ему помогает, а тот уходит, имея в голове. Он приходит к человеку, который верит в астрологию. Такую дичь ему астролог с помощью своей шарлатанской дичи помогает, и он уходит, веруя в вещь, которая столько глубоко разоблачена. Простите за адрес. Вот. Значит, здесь, здесь очень мощный инструмент. Я это применяю в жизни, у меня это работает. Отлично. Значит, это истинная картина мира. Да ничего подобного. Вот. Причем, понимаете, вот когда речь идет, вот почему все-таки, я позволил сейчас выход относительно астрологию, э, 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 очень изощренные люди очень аккуратно пытались астрологию проверить. Я, кстати говоря, с одним из них дружу. Вот лезет там совершенно нормальный статистический шок. С другой стороны, люди, которые разговаривают на этом языке... Они могут на этом языке и что-то услышать, и что-то понять. Работает хорошо. А в действительности, вот, на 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 наверное, это разные пласты. Я не вижу никаких оснований в рамках естественно научной картины действительности говорить о э э, отдельной памяти рода, отличающейся просто от семейного предания, от э, задаваемых матриц отношений к действительности. Я думаю, что я являюсь производным своей семьи, потому что у нас в семье есть целый ряд специфических способов взаимодействия с действительностью, в которую я встроился, мне для того, чтобы об этом говорить, не совершенно не нужно там, о, о, о каких-то, не знаю, иных сущностях говорить. Работает и, и, и работал вот я я скорее зацепился за то что вы сказали о погоде ну просто понимаете у меня подруга тоже психолог и вот она мне сейчас звонит и говорит у меня со Славянска приехала моя сестра родная и начинает а мы очень дружны были мы учились вместе и вот она мне начинает рассказывать что те же самые вот события в Одессе все, но транслируется совершенно по-другому. Да, да, да. А живет она в Харькове, у нее есть возможность все прочитать, она не будет то есть время есть, возможность. Я начинаю не втыкать, как это так, человек с двумя высшими образованиями, не имеет детей. У все. Почему? Откуда? И, и несколько случаев буквально у меня за неделю вот такого вот, как опроса получилось, что те люди, которые имеют родственники в Луганске, и Славянске, верят, что их обстреливает армия самолетами и вертолетами. Я начинаю вспоминать потихоньку, ну почему я так убеждена и вот так безапелляционно, как у вас правильно написано? И я вспоминаю, что она не украинка, что она дочка военного, что они приехали в Украину гораздо позже, и у нее свои, это в историю ее рода, как бы ну да? Она все равно говорит, нет, вот они правильно, а вот эти вот наша власть новая, они там подонки, дураки, там и так почему такая вот вера, мы не знаем, подолги или да? я говорю, еще не проверила, мы еще точно не знаем доказательств, но она уже готова поверить в то, что ей легче, мне кажется, потому я что думаю, она что дочка возьмет.

что вы вкладываете при этом в понятие россиянина? Ну, так... Вот, например, рассмотрим пример меня. Агрессивна. Я являюсь, как русский, да. загадочным? Да. Они в... В... Вони агрессивны, чем Вообще говоря, можно сказать, да. Завтра мы видим то, что эта группа, идеологическая группа, она більш агрессивна, чем украинцы. Они абсолютно дикуни. Они делают абсолютно дикуньские вещи. Когда вы говорите россияне, вы имеете в виду этнических россиян, граждан России? людей, которые солидаризуются с Россией. Uh, я знаю, что в России 85% людей, они абсолютно в зомбованном стане находятся. Да. И я то, думаю, что 85, в абсолютно да. зомбированном, хотя идуть, там, конечно, ситуация. Буде Если будет команда, они пойдут и будут тут всех убивать. И, и единственная возможность нам как-то защищаться от них, просто, я не знаю, будувати какую-то стену, или как-то... Вы говорите, вы абсолютно порівняете ватників людей, которые живут на Захидной Украине. Это абсолютно разные люди, генетически. Никогда на Захид...